огромную кошку. Как ваши дела? Ничего, понемножку. Я слышала, что вы тяжело заболели. Болела. Так значит, лежали в постели? Бездомной, мне некуда ставить постель. Как странно. Я думала, что в мире огромном нет места собакам и кошкам бездомным. Вы слышите, кошка, пойдемте со мной. Темнеет, и значит, пора нам домой. Мы шли с ней по улице, гордо и смело. Я молча, а кошка тихохонько пела. О чем она пела? Возможно, о том, что каждому нужен свой собственный дом.